Так, здравствуйте, друзья. Небольшой ролик про трещоточный механизм. Вот, наглядно вот показываю. Видите, так приклинивает. Зажимается ролик, видите? Так крутится. Интересный механизм. Толщина прутка, толщина стенки здесь 15 миллиметров. Обращаю внимание, если будете, например, точить кто-то себе. Сделайте тоньше, ее просто деформирует. Должен быть достаточно тут. Ролик высотой 32 миллиметра. Высота 32, диаметр 20. Ну, конкретно в этой конструкции. Видите? Тут есть такие пружинные механизмы, которые заталкивают ролик, чтобы они, не дай бог, не склинили или что. Вот они. Ржавые. Разобрал ее. Ну, тут транспортер или что такое вот. Червячный редуктор есть. Человек не верит, что он нулячий. Разберу его, покажу ему. А эти муфточки такие, типа трещотки или как они называются. Транспортер, наверное, какой-то, может, очистительный на фермах. А вот, видите, она как выглядит. Тут фактически пятно, где работает, где приклинивает, еще не 30, а меньше. Где-то 25. Вот здесь борт, видите? Тут выемка есть внутри. Для смазки, для чего-то. Вот такая вот нехитрая конструкция. Прижимается сверху такой плитой. Закрывается. Все, успехов. Пока.